Пошана батька свого та матері своєї святий обов'язок кожного християнина. Озирнімося навколо, не будьмо байдужими, сприймаємо проблеми кожного мешканця нашого району як свої власні. Біля нас живуть люди, які потребують нашої уваги. І в першу чергу для них важлива не матеріальна допомога, а людське ставлення та моральна підтримка. Як к четвертому поколению, Та Соломенец, закликаю всех до единения, а разом нам все под силу. Я очень рада, что в нашем Соломенском районе, в котором я живу, есть такой человек Максим Луцкий, который заботится о жизни молодежи и студентов. Я благодарна ему за то, что он создал центр консолидации студентов. Потому что моя дочь и все дети и студенты Соломенского района смогут в нем не только творчески развиваться, а выйти оттуда полноценными специалистами на рынок труда. И это очень хорошо для наших детей. Сразу чувствуется, что Максим Луцкий, отец, который беспокоится о жизни и будущем своих и наших детей.